Ну и с каждым годом становилось понятно, что людей, любящих поэзию, все больше и больше, и людей, пишущих у нас в Угличе, тоже все больше и больше. И, в общем, решили сделать более обширную программу и посвятить поэзии целую неделю. Проходит все это под эгидой Управления культуры, и организаторы этой акции — литературное объединение имени Сурикова и Центральная библиотечная система. Вот. Началась наша неделя поэзии мероприятием для детей, для самых маленьких, самых юных читателей. Это было в прошлую субботу в детской библиотеке. И слушатели, и выступающие были в возрасте до 15-16 лет. Самой младшей, самой юной поэтессе нашей углической 6 лет, и скоро исполнится 7. Это Лизочка Лошкомоева, с которой мы познакомились, кстати, здесь, в этой же библиотеке, когда я проводила здесь программу для детского сада. Так что у нас поэты самых разных возрастов. В воскресенье мы провели акцию на Успенской площади, акция «Литературный десант». То есть подходили к людям, к родителям с детьми, к молодежи, к экскурсоводам, которые там встречались нам на площади, просили их прочитать свои стихи. И в награду дети получали сладкие призы, а взрослые — приглашение на большой праздник поэзии, который состоится 9 апреля, это будет финал нашей поэтической недели в Суриковской библиотеке. Так что, если вам интересно, если сегодняшнее мероприятие вас заинтересует, то можете на продолжение приходить в субботу в 3 часа в Суриковскую библиотеку, в Центральную. Это улица Ленина, дом 4. Вот. И сегодня, значит, у нас встреча. Как сказать, ну, вечером это не назовешь, но день, наверное, день современной женской поэзии. Именно женской. У нас такие очаровательные авторы сидят перед вами. Представлю их непременно, но сначала немножко еще расскажу о том, что такое литературное объединение имени Сурикова. Литературное объединение – это вот люди, пишущие, активные, пишущие стихи, прозу и готовые на встречу с любой аудиторией, с заинтересованной аудиторией прежде всего, и печатающиеся в Угличской газете. Вот. Мы собираемся раз в месяц в Суриковской библиотеке, в первый вторник каждого месяца. И делимся своими планами о прошедших мероприятиях и планами на будущее. Разбираем литературные работы наших авторов, и стихи, и прозу. Или иногда разбираем творчество классических авторов, чтобы учиться на примере классиков. И в конце встречи обязательно читаем стихи по кругу, каждый по стихотворению. Но дело в том, что литературное объединение имени Сурикова, это как бы теперь уже с этого года, это уже целых 3 клуба в одном. То есть само литературное объединение плюс клуб любителей поэзии и авторской песни «Созвучие Углич». И вот перед нами представитель клуба «Созвучие Углич», автор-исполнитель, наш бард Юлия Логвинова. Вот, ну и как бы третья составляющая – это детско-юношеский литературный клуб «Гуси-лебеди» в Доме детского творчества. Там занятия проходят почаще, чем со взрослыми, 2 раза в неделю. Ну, тоже ребята активные и совершенно разных возрастов, от 10 до 16 лет. Так что, если среди вас есть люди, которые пытаются, пробуют свои силы в творчестве, то можете присоединяться, приходить на занятия литературного объединения. Вот. А сейчас, значит, я
Немножко поподробнее расскажу о наших гостях. Просто представлю их, а потом вы услышите их произведения. И, конечно, сами произведения больше всего говорят об авторе. Поэтому насчет биографии я буду довольно-таки краткой. Перед вами вот Ольга Кусырева и Елена Холманова. Наши, так сказать, они обе и поэтессы, и прозаики, что общего между ними, пишут и стихи, и прозу. Обе еще и художницы. Но, кроме этого, Ольга занимается еще и музыкой, пишет музыкальные произведения. Слышала я их и в исполнении ее на фортепиано, и есть и в электронном, в компьютерном варианте. Ну, вот. Что еще между ними общего? То, что они активные, современные девушки. Но в то же время они совершенно не одинаковые, совершенно разные люди. Если Лена более лирично, романтично, что выражается в ее произведениях, то более, что более смешно, юмору. Такая живая, активная девушка. Ну, в общем-то, они оба и живые, и активные. То есть вот очень интересные, очень творческие личности. И третья наша гостья, я упоминала, это Юлия Лоблинова, наш бард, автор-исполнитель. Она пишет песни в основном на мои стихи, большей части, да? Юля, как можно вот сказать, сколько песен? Уже более 100, наверное, всегда будет здесь сосчитать. Уже более сотни песен написано, начиная с 90-х годов. Вот. И, наверное, мы сначала предоставим слово Юле, потому что ей нужно будет раньше уходить, послушаем сначала песни, а потом я предоставлю слово Ольге и Елене, они прочитают свои стихи. Первая песня называется «Вечный странник». Низкое небо роняет слезы дождя, просто за простор.
Коридорами путать, рвать путеводные мысли, страны света и тьмы летящие.
Ну и сейчас Ольга Козырева и Ирина Колманова со своей программой, такой поэтической перекличкой, которую они назвали «Black and Rose». Слезы бриллиантов. Все пройдет с приходом лета. В югоре сметет зима. Слезы бриллиантов — это кровь разлитого вина. И не вспомнишь даже горечь от забывшихся обид. Капли крови все покроют, камень пламени горит. И осколками надежды, как оборванная нить, разбиваются о камни, улетают они вниз. Как кинжал ты сердце ранишь, ненарочно убьёшь. Для меня ты много значишь, хоть пытаюсь я забыть себя, но много дел веселых нас объединят и вновь воспоминания волнуют. Своей боли не смотрят. Тебе столько фальши, ты хоть любишь ее? Немо, очнись, прости и иди дальше. Твое сумасшествие – ничто иное, как любовь к спиртному. Ты бы поверил в себя, да только засела внутри тоска. Веришь, что мир на завтра умрет? Мне жаль тебя, умник, на завтра не станет тебя. Ты станешь планктоном, которым забиты улицы города. Ты был счастлив, ведь ты не забыл. Но, похоже, ты костюмчик сменил, она сама по себе, а ты опять играешь на чужой судьбе. Незащищенное чувство, и снова внутри пусто. Пиши длинные письма той, что ушла, не оставив и смеха в памяти тебе, в себе, бей по стене, без остатка, распитую ночь. Ты веришь, что там наверху он помнит о тебе? Партия твоя не разыграна. С утра хлопья и кофе. Привет тебе, мальчик. Ты дышишь, и все. Древний ясень был моим домом, и звезды следили за мной. Ведь дроиды, мы те же дроу, но только с седой головой. Мои волосы цвета майского меда, ночное небо, моя колыбель. Луна одержала над солнцем победу, и эльфы назвали меня Мундей. Я могу увидеть сквозь стену времен по одному лишь движению ветра. Я могу назвать ту, в кого ты влюблен, заглянув в твои глаза незаметно. А ты не сможешь понять, что к чему, наша жизнь лишь бесконечность. Ведь я звезда, что упала во тьму, и в ней осталась на вечность. Немного прозы. Я хочу как лучше, правда, вот только не получается. Одной хотеть мало. Почему не так, как у всех? Они идут вдвоем по набережной, любуются закатом. Она, как довольная кошка, щурится от теплых лучей солнца, быстро тающих в прохладном воздухе. Он нежно сжимает ее ладонь в своей. Все говорит о том, что им хорошо. Черт возьми, кажется, даже воздух вокруг них пульсирует. Я же бьюсь в истерике от немого крика. У тебя пульсирует вена на виске. Мне нельзя кричать, нельзя плакать, нельзя ровно дышать, только вот. Хочется, очень хочется сделать больно тебе, но не сделаю. Наступлю себе на горло и не сделаю. Именно набережной мы, в четырех стенах. Это поле боя, теперь. Ты перестал быть нежным, перестал срывать украдкой жадно поцелуя. Губы пересохли и перестали ждать. Кукла? Нет. Марионетка? Пожалуй. У тебя никогда не будет собаки, у меня никогда не будет кошки. Одна причина. Мы отравлены. У каждого свой яд. Но одинаково медленно убивающий нас. Я хочу уйти. Я хотела уйти не раз. Хотела броситься в воду под проезжающий автомобиль. Броситься тебе в ноги. А бросилась во все тяжкие. На руках куча ненужных номеров, больная голова и один неотвеченный вызов. Что ты хотела, я так не узнала. Возможно, не узнаю никогда. Ты убиваешь во мне женщину, выращивая суку, готовую укусить в любой момент. Мне интересно, ты понимаешь, что делаешь, или тебе совершенно безразлично, когда будет разрушено все, когда истлеет зависть, когда упадет беззвучно слеза, когда не останется слов, мыслей, музыки, ничего. Ты будешь, наконец, доволен? Знаешь, мы могли бы любить друг друга, нежно вздыхая аромат кожи, скользя пальцами. Я помню все твои трещины, пить вместе кофе, я чай, смотреть футбол, обсуждать кино и музыку, считать звезды. Я бы связала тебе шарф и научилась готовить. Ты бы научила меня одевать носки, если бы не так одиноки. Мир не казался таким серым, а ты не таким жестоким. Возможно, я сейчас тебя люблю, хотя я не могу с уверенностью ответить на вопрос, что такое любовь. Если ты вдруг почувствуешь ее рядом, где-то возле сердца, сообщи мне, я уже навсегда останусь с тобой. Роза не взяла. Ну, тон ветки такое, прилично длинная стежка. Опилки золотом раскинули по снегу.
и журавлиный клин выносит, уходит ввысь. Марка Бернеса голос эхом бьет по стенам, окутав сном меня. Поторопись, залить бензина в бак, сожми сцепление. 200 километров, ночь и день. Я прошлое сожгла без сожаления, клочья порвав остатки прежних дней. И кошкой дохлой, валяясь на дороге, воспоминаниям пустив кишки, забив на форумы арбуловские блоги, возможно, застрелюсь во сне. Прости. Послать имейл или куча сообщений, устала натыкаться на офлайн. Сбавь скорость, лови сотни извинений, возвращайся в свой московский май. А я уткнусь в текст распечатки Мальдорура, чтоб с опозданием тебя понять. Ты с шелести страниц немого разговора меня под ливнем сможешь расстрелять. Осколками тепла, кровавой кашей, вампирское питание убийц, я стану глиняной аскетской чашей для подаяний, корма ночных птиц. Осколки золота раскиданы по снегу, и журавлиный клин уходит ввысь. Марка Бернеса голос эхом бьет по стенам. Смеяться хочешь? Лучше застрелись. В этом городе, без слез и в холоде, убиваясь кофе и никотином, убиваясь тишиной и сплином, жду, где прописаны наши встречи. А здесь и сейчас, ты вне сети, вне времени, вне меня, прости, слышишь? Заочно знакомые, знакомые с злыми детьми, играем покалеченными нервами, вливая в систему, вены, душу, глаза, тайков, я твоя. Сегодня в этом ритме смешно, неуверенное непопадание рук, раскаяние. Утром проснувшись, не видя зеркал, кошкой красться по серым крышам, домам. Наречия глаголы не заснуть, как на котенок в висок лизнуть. Супер гладбер. Солнце растопит каменный лед и заолеет цветы. Может быть, от моих горьких слез вырастет куст бузины, апрельский дождь напорчит зерно, и маме скажет привет. Может, и ты, постучав в окно, ночью заглянешь ко мне. Или напишешь стихи лунным лучом на глади реки. Супер гладбер, по тропе шумно, оставит лишь колеи. Закину воздушного змея, пусть нежно звучит клавир. И новую песню велеет, пущу музыкальный мир. Только тихо сопрано споет, лишь Ава Мария мне. И летний ветерок мне несет грустную песню по стране. Ничего не остается, кроме как биться о стену, решать незначительные проблемы, вроде где и с кем кофе попить, одеваться теплее или мокнуть без зонта. Вот это дилемма, это ноль дня. Не смотри на стрелки часов, тут бери, ты слышишь, следишь за быстротечностью жизни. Я не скажу ничего тебе нового. Когда-то один умный человек заметил, что лучше гореть, чем медленно клеть невидимому и всем остальным пророкам. Они не были лишены порока, и глаза тоже застилала зависть и фальшь, и глаза наполнялись слезами, сжимая бутылки руками. Верь только себе, в свою удачу. Помнишь, Апачи? Вот и ты лишь ритмами качем, так что тут полоборота двигались люди. Чувствуешь Бога в себе, как танцор в прошедшем десятилетии. Тебя волокает или хочется спать, или по кайфу во всемирной паутине зависать. Знаешь, меньше слов, больше дела, так чтобы не только тело хотело. Вспомни первый урок, первый звонок, когда весь мир у твоих ног. Не забывай этот бит, и он тебя воскресит. Храню сердце под сердцем, когда встретишь родной взгляд, когда не сможешь двое суток подряд без него существовать. Не потеряй, не оттолкни, вместе легче идти по пути. Ты думаешь, взрослый, играешь в кости, или в игры покруче, когда на спуске курок. Это все образно, безобразно. Холодное оружие ты только в кино видал, но уже тогда понимал. Стоит лишь раз, и это уже сплав на всю жизнь. А потом все прозаично, как в лучших традициях. Нет, не Аль Пачино, а дешевого романа, драма. Теперь и футболка кажется тесной, с голым торсом, над утесом, вдыхая соленый запах моря, шептать бессвязно, помоги. Память чертовка, в пятки играет, ловлю за хвост, воспоминаниями жалит. Не будь плаксом, не кинь, сбей вниз. Просто возьми ее за руку, без слов этих оков, лишающих смысла все, что на уровне чувств. Если сердце снова закрытся в такт, или придется считать километры, мерить взглядом простой родины, а вместе играть. Моя зима, как черно-белый фильм, дороги серая полоска в неизвестности, размыто небо акварелью синь, и мой до Ярославля путь, как прыжок в бездну. Неизбежность лицемерия сквозь крепкий сон, шероховатый лист с молчи водой. Кровавая завеса издаст визгливый стон, не в том маске.
амфитеатр, герой. Личность, но отношение как к скоту. Я попадаю в человеческое стадо, бредущее через лужу по мосту, мычащее по дну. Как и что делать надо? На дно утягивает псевдожизнь, белила смешиваюсь с изумрудной краской, чтобы разнообразить свой фильм. Но светло-желтый добавлять опасно. Нам остается кусочек луны, пыльные руки, оружие в крови. Вот они, братья и люди земли. Зомби построились в ряд, это убийц наш отряд. Кошьтесь пророки от боли утрат, вы предрекали смерть всем подряд. Голые скалы и натиск врага, воздух прорвала дуга от клинка. Брызнуло море, кровавое, грязное, стало неясно, будь твой человек. Сполох огня, братство сердец, все перестало жить, и конец. Смертники ринулись слепо вперед, может, когда-нибудь это пройдет. Глупо надеяться, слепо роптать, что наша жизнь — это ад. Птица надежды перестала кричать, может, давно ей пора умирать. Горе и слезы, кровь и земля, все посмешалось, как и всегда. Небо устало, пролилось дождем, может, ожившим и снова придет. Кровавой росой капли рос на песке. Стрелой звезда, умерев в темноте, растает со светом, уйдет навсегда, оставив одних. Не привет, пока. А ты оскорбляешь меня, унижай, лицемеры, друзья, ваш гребаный рай. Возвращаясь к истокам, вспомните дни. Станем сильнее, когда будем одни. Зачем разрушать тонкий времени лед и втаптывать грязь? Вас никто не поймет. Колодец плевать, потом пить из ведра. Ребята, отравлена ныне вода. Вы сами сливали сюда аконит, мышьяк, белодонну, затем цианид. Вы заживо в гроб положили меня, теперь же кричите. Твои мы, друзья. А как же? Нет выгоды, пользы, дела. Я все еще прежняя, но умерла. Зачем же вы розу порвав на куски, собрав, возводили, не крикнув, прости. Сказка. На усланных листьях, страниц огня, мороком, пробежалась черная кошка на задних пружинистых лапках. Небывалая долгая дня зацепилась за краешек тучки выпущенными коготками. Забежавшая поиграть в пряталки мурлыкалка улыбнулась, рассыпав жемчужные бусины на лунной дорожке. Чеширский чешерт он сел в колыбель, обернувшись солнце пятнышком на розовые щечки. Нашепчи мне на ушко ласкости, почесав за ушком мягкости. Подари сонный вздох, нежный причмок алых губ и прикрытые веки. Унесу все с собой в дорогу, где были мы вместе. В смысле, мне надо читать? Ладно, читаю. Коротенький, а про стиха про стиха. Ажурное сплетение слов коварно заплутались в точках. Раскованность среди оков, оранжевое небо в точку, соцветие радужных утрел. Таинственность внутри обмана, ирония игры и смех, хардкор и скриминг урагана. Все. Все? Нет. Нет? Мы недолго вас будем мучить. У меня сейчас проза небольшая и стихотворение. Тогда уже после, наверное, вопросы. Да, да. Небольшая зарисовка называется «Гости». Часы в квартире встали, один только розовый будильник подавал признаки жизни, издавая тиканье в равносекундном интервале. Помещение наполнялось два звука – нежное дыхание часов и храп спящего мужчины, не считая тихой возни соседей и шума города за окном. Обстановка комнаты соответствовала стилю жизни человека, постоянно разобранный на спальный диван, два кресла, противоположных углах комнаты, большой комод, тумбочка поменьше, телевизор и нечто вроде гибрида письменного стола и компьютерного, на котором стоял ноутбук. Стены светло-зеленого цвета были лишены загромождения из мебели. На одной из них висел коричневый ковер с кистями по контуру, а на другой, рядом с входной дверью, висела небольшая этажерка, набитая нужными и не очень мелочами. Две полки были заняты кассетами и дисками с музыкой, пустыми флаконами из туалетной воды и гигиенической помадой. На верхней полке стояли часы, показывающие половину седьмого, и деревянная шкатулка с ценностями, понятными только хозяину дома. На средней стояли еще одни часы, чуть меньше, и затемнее. Это было похоже на непонятное безумие. Создавалось впечатление, что часов в квартире было в среднем по штуке на квадратный метр.
Всех их объединял внешний вид, деревянный корпус и застывшее время на белом циферблате. И лишь будильник из розового пластика упрямо продолжал работать, точно показывая, который час. Одну деталь обстановки я упустила из виду. Это резной деревянный стол, покрытый темным лаком, похоже, сделанный вручную. Об этом говорили завитки ножки, терпеливо выполненные мастером, и шаро основания столешницы. Он был своего рода центром комнаты, местом паломничества собиравшихся гостей. Небольшая поверхность была заставлена посудой, стопками и пустой тарелкой. У подножия стояли разнокалиберные бутылки из-под выпивки. Я сидела в одном из кресел, поджав ноги, задумчиво наблюдая, как поднимается и опускается торс мужчины, лежащего на диване, в куче покрывала постельного белья. Хотя окно было задернуто плотными шторами, они не могли до конца скрыть свет фонаря, стоящего прямо напротив окон, выходивших на дорогу. Вторым источником света была бра, висевшая над столом. Сместив взгляд вниз и чуть левее, я увидела чехол, лежавший на полу и стоящую на нем бас-гитару, ловящую свет и сине-черной лаковой поверхностью. И одно от высохшей реки, и огонь невыпитой тоски, я псевдо-дьявол, псевдо-бог, я ярость тысячи быков, и застрелить всех вас готов. Я зло вселенной, смерть и яд, я тот, кто вечно виноват. Я Вейтон, страх, я Бахамет, я грешник и святой обет, застывший сфинкс на сотни лет. Я демон с множеством имен, я гроб в земле, что погребен. Я странник вечности, пророк, я жизнь, жестокость и урок, с тобой непонятый намек. Я отражение зеркал, я кровь, что ты сейчас лохал. Я призрак, что вернет всем мат, всех мук ужасней востократ, алмаз на миллион карат. Ладриамон и Мальдорор, я месть. Его не мой укор, я звук, летящий от струны, и в музыке мы все равны. Моя душа не я, а ты. На этом поэтическая программа закончилась, но наша встреча еще не заканчивается. Если у вас есть вопросы к девушкам или ко мне, то, пожалуйста. Я вот слышала, что у вас девушки тоже некоторые пишут стихи. Может, вы тоже прочитаете, поскольку это сейчас действительно поэтическая, поэтому должна быть обратная связь. Прочитайте, не стесняйтесь. Можете даже не свои прочитать, если вам что-то нравится из поэзии. Прочитайте любимых авторов. Нету с собой, нету с собой. Чертики Божьи дети. Может быть, ладно, может кто-то хочет оставить свое задушевное. Вот, я думаю, Аня, вы расскажите, пожалуйста, что к вам можно вот ваше объединение намерить. Я уже вначале об этом упомянула. Первый вторник каждого месяца, я напоминаю, мы собираемся в Суриковской библиотеке. 6 часов в читальном зале, первый вторник каждого месяца. Вот вчера как раз был первый вторник, и вчера состоялось наше апрельское заседание. И еще для тех, кому интересно, наша, в рамках нашей недели поэзии пройдет завтра, ну это скорее к старшему поколению, завтра в библиотеке семейного чтения в микрорайоне Солнечном пройдет авторский вечер Анны Ивановны Морозовой, нашей поэтессы старшего поколения, которая, кстати, присутствует здесь сейчас в этом зале. Анна Ивановна, может быть, вы нашей молодежи какое-то напутствие свое скажете? Может быть, даже в стихах. Я бы хотела вам слово предоставить. Можно с места. Ну что вы хотите пожелать нашим авторам юным, молодым? Ну, что бы я хотела пожелать вот такой прекрасной молодежи творческих успехов, учебы. Учитесь, ребята. Вы потом поймете, что без учебы нельзя. Спасибо. Очень интересно. Когда мы вас добьем по одному стиху. И на этом мы А потом, может быть, еще созреют какие-то вопросы. Звезд, блеск, злом, весь дом, враг, друг. Сквозь меж глаз жил без нас. Шум от шин сквозь кровь предмин, звук ста страх. Все за раз. Дрожь, рух, страх,
смерть и крах, ложь сквозь сон, ты не он, путь через грязь, для ран мазь, ночь, тень, спрячь, брось, не плачь. Дочь Толерлана, грех Евы, тщедушный мальчик у ворот, с букетом болевых цветов, заброшенное детство в угол, яркий мяч, неспешный танец снега за окном, пустые встречи вечерами, маленькими, заложенным листом, сухие губы, полуулыбки, полуплачи, вся недосказанность минувших дней. Позволь быть другом, наставницей, хотя бы гостей на углу стола, следить за тактом тока нервы и ждать, стекая капли по карнизу, по стопу, в лужу и дальше в чрево труб. А может, вы молодым людям еще предоставите? Молодые люди, хотите послушать? Я бы очень хотела послушать. Димочка. Да. Значит, здесь присутствуют также участники нашего литературного объединения имени Сурикова, Дмитрий Чумаков и Евгений Норкин. Ну, давайте, если вы не против, предоставим слово Дима. Пожалуйста. Дима, стесняйтесь. Дим, ну, ну что, расставим эту женскую идиллию жесткой мужской поэзией. Если не найду, то не Рукату мемори играем. Играем в мемори, аналогичную найди вторую карту. Замену подыщи азарту. На смену мем и мэри, мемори, рок-карту. Оу, как цена над бровью месяц марту. В толк лунный календарь нас приучал к азарту. Над электронным битом и харду квитым влиты мы с музой музыкой, забытой свитой, как словарь. Души, листая календарь, любовью возвращались. Сюрпризом сталевары выплавляли сталь. Над пламенем не надышались. Река в ночи в печи текла. Из 1400 тепла по Цельсию вращались. Помню, к сожалению, экспрессию герои для игры не замещались. Нерукотворная спираль. Над риском мы шампанским стали. Сталь! Готовыми фигурками и стали. Мы двери мэри, той кровавой мэри. Мэра мы с лихвой в игрухи оставляли. Над морем слов разрухи пролетали, на мысли след напали, а над рекой неместной не было оков. И мысли изреченной не было шагов. Любя, губя и восходя, наследуя и негодуя, и расследуя в течение рек над морем слов и без понтов, и без оков. Сыграем мэры в мемори, как кровью мэра. Мэри, мемори, рок-карту, надменный лунный календарь нас приучил к азарту. Но загляни в любви слова, включи его, приветствуй струны, протоны, электроны, государь. Да здравствуй, Макси, радостная тварь. Дар с музыкой, она ради слагай, и с музой, что над мемори, играй. Да. После риска, шампанского любви, мы ждали внутривенно, забывшись откровенно. Настольная игра, фигурками и стали, и дабы не упали, настали времена нам наверстать и воспитать морали. Пока игрушками не пали, играя, можем мы себя арестовать. Пока замрали, но в двери мэра, мемори стучали, восстание и мор мы отменяли. Шаг-шаг, шампунь, расческа, да зубная нить. О, мыло, на, веревка, пора бы жестко преградить. Враг дарк, ладонь не стоит ни наперстка, покой до линии не влиться в кровь, тебе студить. Моя любовь не строим перекрестка, что пробкой нужно преградить. Ее не перешепчешь зависть и окурков бревен, те, что друзья пытаются сложить. Ее не спеть теперь никому, рекорд бессонниц, поставь звонниц нам колоколов. Детей с нохи не проспать, да за меня сын потомка смыться не молить. Освободись от плена крена, пожухлой кожей, в пыльных венах пьются вздохи. Я принесу ее отместку ранным стрункам, дав растерзать поэзии шоколадной скупылью. Пусть звонко треснет с брода перенесся зимой копилью. Химера лжи стремится в нос корзины хмыльев, бесплодно милью. Ты, Вера, разогрей научно в стол, народа обвинулся от нос.
Вам спасибо, что пришли. Я родился.